Вот купить за такие деньги такую кошку, вот это вот чудо и погладить невозможно. И нежные. Ну, аккуратненько глажу, еле касаюсь. Артем, давай купим домой собачку. Давай собачку домой купим. Купим домой собачку. Она такая хорошенькая, эта собачка. Давай ее домой купим, Артем. Сейчас близко не буду снимать, потому что увидят, что снимаю. Вот. Посмотрите теперь всю сущность. Вот вам. Дерзайте. No.